Елена Благинина «Посидим в тишине» исполняет Лабина Арина. Мама спит, она устала, но я играть не стала. Я волчка не завожу, я уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой. А по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу, я тоже двигаться хочу. Я бы многого хотела, вслух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела, я могла бы хохотать. Но мама, я чего хочу? Но мама спит, и я молчу. Луч мотнулся по стене, а потом скользнул ко мне. И сказал, шептал он будто, посидим и в тишине.